Если было риск ошибиться, можно было предположить атацию стартового состава в исполнении выключил уческу у Шахтера очень напряженный. Благо не только желание, но и возможность для этого наставника горняков имеется. Повлиял ли сей факт на игре хозяев, особенно в первом тайме? Пожалуй, да. Практически 90% обновления состава по сравнению с поединком с ССК бесследно не прошло. Но воиспеченный дуэт форвардов Селезнов Морена в первом тайме стал заложником не слишком агрессивной группы защитников, среди которых Ильяну и Елсине не хватало скорости и агрессии. Мощный флаг в середине поля у гостей без сверхусилий пресекал атакующие устремления соперников. И вполне закономерно, что первый по-настоящему острый момент возник у ворот лишь после стандарта. Удар Чедлинского был хорош, но не точен. Запомнилась финансированная атака футболистов Шахтера в конце тайма. Да вот завершением не сложилось. Ворскляне редко переходили на чужую половину, а единственный номинальный форвард Янузи в большей степени пытался помешать началу атак горняков, нежели не возможности для завершения активных действий своей команды. Дальний неточный удар в в итоге так и остался едва ли не единственным в этом матче у Полтовчан. Перед Ческу не сделал замену, вторую половину его команда начала агрессивно и остро. Стартовый порыв привел к фолу против Вильяна, а Дарья Сума уже показывал, как, например, матче против Мариупольцев, как нужно стрелять со штрафного. Долганский, похоже, так и не понял, куда будет нанесен роковой для его команды удар. А если бы он один раз забивал такие штрафные, он забивает их часто, поэтому, видимо, вел в заблуждение нашу оборону вратаря и удачно исполнил. Я склоняюсь к тому, что э, Сирион был со мной, а не плохой наш вратарь. И совсем с другим настроением стал атаковать шахтер. Появился огонек в действиях горняков. Весьма перспективная атака хозяева едва не завершилась еще одним голом. Несколько неожиданную удар Гая, подправлявшего мяч после выстрела Хюбшмана, совсем рядом прошел с целью. Попытки гостей горчить никогда бывшего своего одноклубника пятого зачастую пресекались с соперником на дальних поступах штрафной. А с того расстояния, откуда позволялось иногда пробивать полторчанам, вряд ли можно добиться успеха куда острее были выпады футболистов «Шахтера». Но у «Инсирии» и свалился с ноги, а «Селезнев» а на пару с «Гаем» упустили в итоге, пожалуй, самый реальный шанс сделать счет 2-0. Насколько данная игра дала пищу для размышления присутствовавшего по слухам на матче наставнику Марселя Рикогелицу, сказать сложно. Но «Шахтер» добился главного набора, что называется на классе 3 очка и пробил победную серию до 9 матчей. Заслуживает внимания и первое появление в этом сезоне на поле возвращенца «Нерри Кастильо». Мексиканец заменил на 78-й минуте Селезнева, но лучшие игры у этого таланта талантливого форварда. Смеем верить еще впереди. Мы надеялись, что после игры, в которой выиграли у них будет эмоции, это много. Они иногда бывают вредят, но у господина есть в запасе большое количество игроков, которые могут заменить игроков, которые не играют. И все-таки сегодня, я думаю, что заслуженный шахтер победил. Но наставник Шахтера подчеркнул, что сейчас главное для команды набирать очки. Зрелищная игра будет чуть позже.